рябчики кругом. Опять только что вспорхнул вот здесь. 2 дроби заряжаю. Я думаю, мне в принципе одного-двух и хватит на вечер. Сейчас пойду прогуляюсь, посмотрю. Здесь рюкзак пока положу. Вот только что вспорхнул. Только что прям. Один туда полетел. Один туда. Обычно, если один спорхнул, то где-то второй рядом. Они по двое или минимум двое, по 4, по 6 табунками, стайками. Ну что, вроде тишина, вроде никого нет пока. Сейчас мы посмотрим, еще посидим. Вот туда один улетел. Сейчас я потихонечку посмотрю, где он здесь. Похоже, что где-то или сидит, или улетел. Вот ключ как раз. Вот в этом ключе обитает соболь. Соболь. Вот это как раз там сопка недалеко, вот там, про которую я говорил. Вот это рабочее место у нас. То есть здесь вот это место, вот этот ключ, эта сопка, постоянно что-то давали нам. Тут постоянно зверь был. И копытный, и пушной, и птица, и белка. Изначально. Ну что ты, не щебечешь? Нет тебя тут. Походу улетел. Не-не-не, я чувствую, где-то сидит. Прям чувствую где-то вот нутром. Что где-то сидит. Чего ему улетать? Сидит, смотрит на меня где-то. Так. Ладно, пусть себе сидит, пойду я дальше. Если рябчик есть, он потом попадаться и вообще по лесу еще будет.
все. Захожу в ключ. Тут надо по ключу немножко пройти. И там немножко вверх по лесу еще и на свой бивак, где было зимовье. Надо еще найти его. Тут, в принципе, уже недалеко осталось. Так что будем искать. По чащобнику прям. Вот медвежье место, соболиное место. И сюбриное место. Тут лазят все. Весной тут постоянно медведи. Да, тут идти, вон, проваливается все. Можно провалиться и намокнуть. Так то не утонешь, но я имею в виду, по колено можно где-нибудь урюхаться. Это нам нежелательно на ночь глядя. Я в 10 утра вышел. В 10 утра вышел, уже в лесу был. О, течет, слышу, течет ключик. Вот где он течет, нам нежелательно идти, нам нужно обходить эти места, где течет, чтобы туда не провалиться. Так, уже вечереет. Надо еще успеть хотя бы пару дровишек каких-то для чая, для супа какого-нибудь. С рябчиком что-нибудь приготовлю. Вот он ключ. Отсюда будем брать воду. Топориком нарублю, льда прорублю, точнее. Найду место, ямку и начерпаю воды. Пам-пам-пам-пам-пам. Мне бы рябчика не потерять. Я его так положил сверху, накрыл карманом, и все, я даже не цеплял его. А то будет жалко такую вкусняшку упустить перед сном. Ай да вкусняшка будет. Я так потихонечку разговариваю, потому что может быть зверь где-нибудь, и рябчик может быть, и зверь может быть. Ясно. Главное вот эту вот фигню, смотрите, вода, вот эту фигню главное мне пройти сейчас. Тут все на честном слове держится. Сапоги-то у меня промокнут. Вот трудно идти по такому чащобнику, конечно. Чащобничек. Да, идешь по такому чащобнику. Надо быть осторожным в том плане, что ветки в глаза, чтобы
не попали, не повыкалывали. Но мне приходилось по такой чаще ходить ночью, без фонаря, на ощупь. Это вообще жесть просто. Но вот здесь вообще тоже жесть. Можно промокнуть. Так, все, вышли на пространное место. И тишина. Как пахнет вкусно. Фух, свежесть. Свежесть, ребята. Свежесть. Это не город. Это вам не город. Здесь полная тишина, уют. Свежо, хорошо, суеты никакой нет в голове. Ну что, надо искать бивак наше место. Вот лабаз. Это другой лабаз, не тот, который наш был. Это другой лабаз, тут недалеко от нас. Тоже находился в ключе. Вот я мимо него иду. Сейчас потихонечку иду. Это солонец. А посмотрю. Ребята, вот когда подходите, видите вот такие в лесу лабазы. Это солонец. Тут караулят зверя. И когда подходите к соли, будьте очень осторожны, потому что ставят самострелы на зверя. Не попадитесь на такой самострел никогда. Обычно торчат колышки, ну, какой-то ствол торчит там, или турбина. Будьте осторожны всегда. Нитки натягиваются. Ну, это старый, похоже, солонец, он не рабочий. Потому что я не вижу здесь солонца. Старый, скорее всего. Ну, хороший. Залезть можно, там даже переночевать можно, если захотеть сильно. Вот он, солонец, вот на луже. Тропа есть, я вижу тропу. Зверь ходит время от времени. Ага. Видимо, по привычке ходит. Да, тропа есть, и оттуда, и оттуда, и оттуда. Зверь может выйти, кстати, здесь. Может. Но в ближайшие дни не подходил, потому что вот снег, ни одного следочка. Ну, так-то есть следы, да. Я имею в виду тропы. И оттуда зверь заходит, и оттуда зверь заходит. Вот, судя по тропам. Но свежих следов вроде нет. Вроде нет. Да. И оттуда зверь заходит. Тропы со всех сторон, короче говоря. Вот здесь соль была. Лужа образовалась, потому что засыпали соль в землю. Со временем эта соль впитывалась в землю. Шли дожди. И зверь приходил копытами эту землю, копал и выедал землю. И со временем образовалась яма и стоячая вода здесь из-за того, что тут яма. Потому что звери выели тут все. Ну вот так. Вот. Свежака нет. В принципе, ну так-то можно, конечно, залезть, попытать счастье. Может, понтач какой-то выйдет. Но это очень маловероятно. Очень маловероятно сейчас. Ну, всякое может быть. Ребята,
Все, я сел. Обнаружил изюбриный след, изюбриный, свежий, этого года. Приходил. Когда, не знаю, точно не скажу, но приходил. Залез на лабаз, решил сидеть. В общем, все. Правда, не сварю ничего, ну ладно, потерплю, сегодня есть не буду. Забрался высоко, хорошо, мне нравится большой лабаз. Сейчас потихонечку буду сидеть, заряжу пулю и картечь. Потому что может медведь выйти, а медведь на медведя тоже лицензии есть. И то есть весной охота открыта на медведей. Поэтому буду караулить пантача, буду караулить медведя, охотиться, изюбр, косуля. В общем, ребята, решил я сидеть на солонце, но правда холодно, я ничего не взял с собой, только спальник. Поэтому придется залазить в спальник. В общем, я обнаружил след там, след изюбра свежий. И тропы, смотрю, отсюда вон свежие идут. Все-таки время от времени ходят и ходили уже в этом году, уже под весну. Поэтому я решил сидеть в этот дубак, в этот холод. Ну, буду укутываться в спальнике, сидеть в спальнике как-то. Сейчас попью чай с хлебом и буду сидеть. Все, ничего варить, ничего топить не буду. Завтра уже пойду высыпаться на место. И изюбр может выйти, медведь может выйти, козел может выйти. То есть пантача можно взять, на медведя можно поохотиться. Он сейчас вылез с берлоги как раз жирный. Лицензии, кстати, на него сейчас тоже есть. Продают, выдают. И охота на медведя открыта весной и осенью. Поэтому мы можем поохотить медведя, мы можем поохотить изюбра. И, ну, может, сахатый, то вряд ли. Тут сахатых особо-то не было никогда. Редко. Ну, сейчас, не знаю, многое поменялось. Но вот изюбр, медведь здесь есть. Поэтому буду караулить. Ну, даст бог, пантача, может быть, или мишку завалим. Так что будем сидеть, наблюдать. Сейчас залажу в спальник и сижу тихо-тихо, что зверь может выйти. Главное, ветер, чтобы утих. Ветер немножко крутит, вот это плохо. Из-за ветра зверь может учуять и не подойдет, тогда должна быть тишина. Все, ребят. Здесь буду сидеть, положу рюкзак. И на него прям сяду, буду сидеть, караулить зверя. Главное не куркнуться с этого лабаза, потому что это трухлявый лабаз, он или заброшенный, за ним уже не следят. Он уже лет 20 или 30, наверное, тут, ну, лет 15 точно. Все уже, то есть надо аккуратно на нем спать, сидеть, потому что и спать здесь придется, видимо. В общем, я не взял ничего теплого, только один спальник. То есть сейчас уже прохладно сидеть, еще пару часов и уже будет холодно. В спальник одеваться я пока светло не надо, потому что неудобно будет не стрелять, ничего. И он у меня оранжевый, очень яркий. То есть охотиться и сидеть в оранжевом спальнике, конечно, не камильфо. И но в любом случае я в нем буду ночевать, и потом скажу свои отзывы и впечатления по поводу этого спальника. Насколько он комфортный, теплый. Вот я его уже приготовил, как только будет сумерки. Чтобы, ну, как сумерки будут, я его одену. А то сейчас одену и шевелиться неудобно будет. Сейчас нужно тихонечко сидеть, смотреть направо-налево. Ну, не знаю, еще, может быть, слезу, посижу, да потом слезу, пойду на бивак, чуть-чуть посижу. Ну, где-то 80/20% у меня, что зверь выйдет не в мою пользу. 20% надежда есть, теплится. Сейчас плохо ходит зверь на соль. Ну, посмотрим. Мало ли что. Погода хорошая, очень хорошая погода. Вот это радует.
До этого снег был и резко погода хорошая. Вот из-за этой погоды он может кто-то сюда пройти или прийти, или мимо пройти. Ладно, все, сидим, будем смотреть. В общем, все, вот оружие наготове висит у меня. Я его в руках не держу, так вот. Оно у меня висит, сзади патронтаж. Сейчас посижу, да, пару патронов в карман положу на всякий случай, чтобы под рукой было. Ну все, я тут как король, вообще как король. На деревьях, на лабазе. Я шапку не взял, но вот эта штука, что на мне, это для езды на буране, балаклава, то есть прорезь глаз и все. Я схватил, вот, ну, выбегал в лес, быстро-быстро, все, батя говорит, поехали, схватил под телефон мобильный, там какую-то тряпку, вот, балаклаву, чтобы завернуть мобильные телефоны в рюкзак, чтобы так его не бросать. Завернул, и как раз пригодилось. То есть оказалась такая штука, балаклава, вот она. Я ее под шапку сделал. Потому что шапку тоже забыл. Шапку забыл, котелок забыл. Еще что-то забыл. Все. Ну да, шапку и котелок. В принципе, все остальное поправимое. Вместо котелка будет банка консервная. А шапка, оказывается, вот мобильник завернул, вот она шапка. Отлично, все отлично. Ребята, ну что-то я чувствую, что-то должно сегодня быть интересное. Или пройтись кто-то, или услышать, но думаю, что кто-то может даже выйдет. Все складывается хорошо, даже несмотря на то, что я все забыл. Казалось бы, случайно что-то взял под руку, и это оказалось то, что нужно. Даже если забыл, то есть все складывается в лучшую сторону. Все равно все восполняется. Так что будем сидеть. Я уже домой хотел идти на самом деле. Ну не домой, а на бивак, на земле ночевать. И в последний момент увидел след изюбриный. И все. И погода такая, как солнышко, как притопило. И все, я соблазнился и решил залезть. Все, сидим тихо. Не знаю, буду включаться ночью или нет. Зверь будет выходить засветло. Если камера возьмет, то включу камеру, буду снимать. Если темно будет, то не буду включать уже. По результату утром расскажу, что было, не было. Все, отключаюсь. Утром буду высыпаться уже на землю. Костер, рябчик, суп. Буду готовить все, кушать, спать, есть, гулять. Еще туда дальше хочу пройтись. Ну все, ребята. Смотрите, какая погода отменная. Это бомба. Это просто бомба. Мне нравится. Ногам так тепло, хорошо, уютно, так вообще. Да, в спальнике сидеть на солнце хорошо, очень хорошо. В зимнем спальнике. Лучше брать вот так вот караулить для осени, для весны. Лучше брать, пусть будет он вообще для минусовой. Зашкаливает там минус 20, минус 30 пусть будет. Экстрим, например. А комфорт минус 5, минус 10. Это самый вообще идеальный вариант. Лучше пусть будет для большего экстрима, но зато будет тепло, чем ошибиться и взять для меньшего экстрима и будет холодно. Тут очень высоко на самом деле. Метров 8-10 примерно. Ну вот такие же я лабазы строю обычно. Это заброшенный лабаз. Вон там тоже был лабаз какой-то старый. Потом его сюда перенесли, видимо. Так, ну все, я сижу тихо, потому что нельзя говорить уже. Все, солнце садится. Как полностью сядет уже. Уже зверь может на подходе быть, в принципе. Но я не думаю,
Если кто выйдет, то только в сумерках ночью. Тут обычно так выходят. Заметил уже. Так, солнышко садится. Вечереет. Вот это самая такая пора. Вот с этого момента зверь уже может выйти. Точка отсчета началась. С этого момента и до ночи зверь обычно выходит. Вот теперь нужно ухо востро держать. Но в спальнике тем временем я вот посидел, полежал еще даже тут. Вообще жара. Хотя на улице дубак конкретно. Я вот руки вытащил, потому что жарко было. Теплющий спальник. Ну все, сложу с лабаза. Слез с лабаза, иду на избушку, где бывшую нашу. А вот сейчас фиксирую вам козлиную лёжку. Вот козел лежал здесь. Выбивает землю, до земли выбивает копытом и ложится туда. Он свежий буквально. Вот. На днях тут был. Ну, там шмотки положил. Ключ стал переходить. Набрал воды в термос. Пусть будет. Ну и все. Сейчас буду перекушу чуть-чуть. Что-то так, водички налил и попью. С хлебом немного посижу, да пойду. Хлеб, вода, перекус мой сегодня обеденный. В принципе, недалеко осталось, совсем недалеко. Ну что, солнышко на улице, солнышко, хорошо, почему не посидеть, почему не понаслаждаться природой, без беготни, без всякой. Сел на привал перекусить. Попил. Сало поем, сгущенку с водичкой попью и пойду дальше. А сало хорошее, смачное, режется легко, мягенькое такое, с мясом. С лучком, обработано все. Отлично. Можно покушать, посидеть. На улице тепло, жарко даже. Трудно идти, когда жарко. Ну, сядешь, прохладно сразу чувствуется. Я еще вспотел. Сало особенно придает энергию.
Ну вот мой фирменный способ. Остановился на ночевку, прошел зимовье там и остановился в лесу, ходил, гулял, прогулялся. И вот таким образом я разжег костер, становлюсь на ночевку. Вот такая нодия у меня будет. То есть нашел поваленное дерево, там дырка, дупло, в него напихал хворосту, толстых дровишек потом и все разжег вот так вот. Она изнутри будет гореть, леть, и все дерево схватится. Дерево толстое. Вот такое дерево. Можно, в принципе, здесь разжечь под ним, тогда нодия будет капитальная. Оно сухое, будет гореть всю ночь. Сейчас буду варить, кушать. Рябчика заварю. Там около зимовья бывшего я уже не стал камеру доставать. Так неохота было, и батарейка садится. Сел, перекусил, сало нарезал. То все попил водички, сгущеночки закинул. И нормально. Все, сейчас буду обустраиваться, строить свой бивак и готовить пищу. Что, начнем с рябчика. Что я уж так есть хочу. Рябчика пожарю, перекушу, потом уже супы буду наваривать, там посмотрим, что. Сейчас пока вот так. Типа шашлык из рябчика будет. Он сразу и подкоптится хорошо, здесь дым хороший. И прожарится. Да, сегодня я подустал, ходил с ружьем, гулял. Батарея сейчас сядет, надо менять батарею. Вот так вот я его на палке сейчас сделаю под вид шашлыка. И потом с солью съем. Он сейчас даст сок от огня, жир. И под этим жиром будет корочка. Вот такой рябчик. Варить я его что-то не хочу. Вот хочу его целиком скушать. Там сало, правда, еще у меня есть. Дров немного, запас приволок на ночь. Вот оттуда еще сейчас принесу. Конкретно подготовлю сейчас, перекушу, да еще подтащу. В принципе, дров навалом здесь вокруг. Потом место примну хорошее, около огня как-то. Приспособлюсь. Спальник обустрою и буду отдыхать. В тот раз я ночевал без огня, полностью без огня, без палатки вот в эту ночь на лабазе.